Ребят, ну что ж, мы возвращаемся сверху. Это вообще прикольное было путешествие, но оно как бы вроде бы закончилось, но на самом деле нет. А почему нет? Только потому, что мы сейчас будем преодолевать заново все те препятствия, которые были. И вот эти вот погружения в воду, где почти это по колено, а это достаточно глубоко, сейчас мы все вам покажем. А вот для явной картинки, полной такой явной картинки. Так что давайте, смотрите и наслаждайтесь. Кстати, мушки здесь беспристрастно врезаются в нас постоянно. Вот этот песочек, так вроде бы все спокойненько, едем, камушки, качает, болтает, швыряет. Но это все мелочи по сравнению с тем, что сейчас будет. Не отключайтесь, не выключайте видео. Сейчас вы поймете, о чем говорю. Хотя я так понимаю, что сразу же это куча видеороликов о том, как ребята проезжают всякие грязи. Но просто это же любительская съемка на арендованных квадроциклах. И ну вот уже вот он тонет потихонечку, но это еще все ерунда. Меня кто-то кусал просто в ногу. Вот они, мы прям вот тонем. И вот они там же тонут. И ноги Никита, наверное, сейчас просто снимает. Давай, снимай видео. Это единственный кадр, который мы сейчас можем сделать. Потому что дальше уже все будет проще. Просто скалы, просто мелкие ручьи. Там скользкие камни, грязь. Но вот это вот, как сказать-то, приземление в воду или как там плавание на квадроцикле, это достаточно нечастый кадр, как я понимаю, потому что на арендованных квадроциклах такое обычно арендодатели не позволяют делать, ну, дабы не поймать тот самый гидроудар. Вот, и сколько раз мы не снимали, вообще таких поездок не было ни разу. Вот мы сейчас опять подъезжаем к местечку, это Лужица мы объедем, нафиг она не нужна. Вот это вот тот самый момент, когда просто погружается квадроцикл реально глубоко. Показывать ноги. Здесь, да, поднимаем ноги, конечно. Показывать ноги? Ноги покажи, да. Ну вот, собственно, и все. Дальше просто грязь, камни. Ну, все и классно, конечно, но вот это вот погружение, это вот было самое важное, на самом деле. В том участке, который хотелось вам показать. И это все аренда. Никита, кстати, ты снимаешь мою руку просто. Называется рука просто. Да. Все, ладно, ребята, давайте, трясите своими бубенцами и оставайтесь с нами, присоединяйтесь к нам. Еще будет что посмотреть на нашем канале обязательно. Давайте, всем пока.